Яша, я тебя вижу. Что ты там нашел в этой сумочке? Сдается наша Яшка, по-моему, девочка. Интересно, какие признаки действительно могут определить пол кораллы. Любознательный ты. Я тебя вижу. Вижу, солнышко. Ку-ку. Красавчик. Что ты там у ребенка в сумке увидел? Что там тебе интересно? Красивая птичка. Сколько забот и хлопот у тебя. Плюх.